В России с 2013 года действовал закон, который не регламентировал использование сезонных шин, а также штрафы за них в случае, если автовладелец не поменял резину. Однако в этом году, с 1 ноября, уже вступает в силу другой закон о безопасности транспортных средств, в котором законодатели детально прописали требования сезонности шин. Теперь, согласно этому документу, использование на транспорте в зимнее время летней резины запрещено. Автомобиль обязательно должен быть оборудован зимними шинами. В документе уточняется, что резина должна быть заменена на всех колесах без исключения. Кроме этого, указано, что в летнее время запрещено использование зимних шин с шипами. За нарушение этих требований предусмотрен штраф в размере 500 рублей.